Мама, ты дала мне самый каштовный скарб – життё. Мама, ты заўсёды больш за ўсіх радуешся моим поспехам, як ніхто пакутуеш, калі у меня штосьці не атрымліваецца. А твои словы с самого дзяцінства и до сёння протягивают рабіць мяне человека. Именно вита с твоими словами, мама, я иду по жыцці. Пчёлка моя луговая. Солнышко ты моё! Светочка хорошая девочка, золотая. Вставай, вставай, штанишки надевай, трусики на пузики натягивай. Выросла доченька, как вишенка в саду. Гуляй, где хочешь, але каб было видно из окна. Шапку надела? Надевай шапку не май месяц, а был май месяц. Убьешься? Домой не приходи! Вот будут у тебя свои дети. То что, штоники у горошку? То ты опять в образе, да? Огрызаются только огрызки. А вы что? У меня и такие дурные дети. Кируша, будь хорошим мальчиком. Катя, не переживай, а бы как большей беды не было. А почему ты суп опять не ел? Что, нельзя было пропылесосить до моего прихода? У тебя много свободного времени. Я найду, чем его занять. Кто-то картошку чистит. Ты больше выбрасываешь, чем остается. У коллеги на работе сын такой молодец. Дайте меду отравиться. Хочешь есть? Сделай. И меня покорми. Аня, тренируй выдержку. Сын, терпение и труд все перетрут. Без труда не вытащишь и рыбку из пруда. Сын, я знаю, что бизнес – это очень сложная работа. То окей, Доня, если у тебя что-то не получится, мама всегда подстелит соломку. Действуй. Мы с папой гордимся тобой. Самое важное в жизни, Алина, это добро выйти замуж. Гэта там хлопец як, там не з бяды. Гарэлка горкая, але ж п'юць. Замужам блага, але ж ідуць, што зробіш. Доченька, главное, чтобы тебя больше любили, чем ты. 23 замуж пры, 25 на печ сядь. Можешь не выходить замуж, но я хочу внука. Манда малая. Мама, я тебя очень-очень люблю. Мамуля, я тебя очень сильно люблю, и ты у меня самая-самая хорошая. Я люблю свою маму больше всех на свете. Мама, с 8 марта. Я кушаю хорошо, сплю хорошо, не болею. Мама, я тебя люблю. Будь здоровой, счастливой, и все будет добро. Мамочка, ты самая лучшая мамочка на свете, я тебя очень сильно люблю. Мама, ты у меня самая крутая, и шапку я надела. Пожалуйста, будь подольше со мной, потому что пока ты рядом, у меня есть возможность побыть еще ребенком. Я тебя вельми-вельми люблю, мамочка. Ну, ты просто прекрасная женщина, и мы тебя просто обожаем. Мамочка, я тебя очень сильно люблю, ты извини, если я тебя иногда обижаю. Мама, ты попросила, и я купил картошку. Будь со мной, пожалуйста, подольше. Ну, я очень сильно тебя люблю. Мама, ты самая чудовная женщина в свете, я тебя вельми-вельми люблю. И каждый ловит в сердце. Мама, я тебя очень сильно люблю, не расстраивайся по мелочам, твой сын, пока. Мама рассказывала такую сказку про поцелуй в ладошку. Когда ребенок идет в школу или в садик, ему там очень одиноко, ему нужно оставаться одному без мамы, мама целует его в ладошку и говорит ему, что ее поцелуй весь день с ним, чтобы ему не было грустно. И я так делаю своему сыну, когда он пошел в садик, каждое утро я целую его в ладошку, говорю, чтобы он не скучал, и он мне говорит, мама, я знаю, что ты весь день со мной.